Доброго времени суток, друзья! Вы на канале Hard Reset Info. Перед нами Asus ROG Phone 5s, и в этом видеоролике мы вам покажем, как на данном устройстве навести будильник. Для этого нам понадобится приложение, которое называется Часы, которое вот так вот выглядит. Найти его, кстати, на экране иногда бывает сложно, поэтому мы можем свайпнуть по нашему экрану вниз и попробовать нажать здесь на виджет со временем. Точнее, на время просто нажимаем на вот эти циферки и тоже попадаем в приложение Часы. Слева снизу выбираем будильник и нажимаем на плюсик, чтобы создать новый. Мы можем здесь выбрать время. Давайте выберем 7 часов утра. Дальше мы можем выбрать повтор. К примеру, я хочу, чтобы будильник звенел с понедельника по пятницу. Если не выбрать здесь ничего, будильник будет одноразовым. Ярлык. Мы можем, то есть, его как-то назвать. К примеру, я напишу здесь, давайте так, работа. У меня здесь нет почему-то русского языка на телефоне. И нажимаю ОК. Таким образом, у меня на экран во время звонка будильника будет появляться надпись «Работа». Дальше у нас здесь есть отчет о будильнике, то бишь сообщить время и метку после отключения будильника. Мы можем пропустить следующий будильник, то есть он будет работать через день. И можем настроить мелодию будильника. Здесь довольно-таки много разных рингтонов, какой только захотите. Можно нажать добавить новую и загрузить любую песню из тех, которые есть у вас на телефоне. Можете скачать себе какую-то музыку на телефон и поставить ее на мелодию вызова. Дальше у нас здесь есть вибрация, которую можно включить или выключать. А также мы можем зажать этот пункт как групповую тревогу. Честно, я не знаю, что это вообще такое. И здесь, кроме как варианта, нет ничего выбрать нельзя. Так что я думаю, эта функция пока только в разработке. Больше видео о данном девайсе ищите у нас на канале. Обязательно подписывайтесь, ставьте лайки и всего доброго. До свидания.